Так, всем здравствуйте. Сегодня, видите, у нас такой вот луч темной энергии, или как это назвать. Это в самом деле теневой луч. Он прям такой синий-зеленый. Там, видимо, тень. Солнце село и вот дал вот такой эффект. До этого там было несколько таких же подобных лучей, но таких розовых, бледно-розоватых. Тоже. Теперь вот такой стоит луч. Покажу окрестности сразу. Такой вот у нас костерок. Несмотря на то, что все вокруг, скажем так, там даже вот туман какой-то, дымка такая стоит. Ну, ее, наверное, не видно. Да, он не показывает, а я вижу здесь. И вон там тоже дымка. Такое ощущение, что идет какое-то вода охлаждается, она сейчас довольно теплая. И поэтому идет такая дымка. Короче, когда я сюда прибежал, самое интересное, что почему-то песок не такой уж и холодный, скажем, ну, не такой уж и мокрый, как я ожидал, потому что я-то ожидал, что он будет как-то скажем так, потому что были места и довольно-таки мокрые, а вот именно, ну да, кстати, на центральном пляже, пожалуй, песок был явно мокрее, чем здесь почему-то есть. Ну, здесь место такое особенное, что я могу сказать. Поэтому я сюда и бегаю. Я нашел здесь такой разложенный костер, закопанный. Ну, быстро его собрал, он сразу загорелся. Теперь вот я могу наслаждаться этим костром. Покупался. В общем, сегодня, как вы знаете, у нас день военно-морского флота в России. Был большой парад. Как я понял, парад был в Санкт-Петербурге, если я не ошибаюсь. Вот. У меня здесь, видите, здесь тоже салют такой. Костер тоже создает салют. Своеобразный. В общем, по телевизору показывали этот парад. Понятно, что там был Путин, верховный главнокомандующий, на каком-то катере они, по-моему, ехали и командовали парадом. В то же время было несколько парадов на других флотах, на Балтийском, на Тихоокеанском, ну, на Северном, видимо, тоже, ну, то есть там показывали телетрансляции прямо. И, ну и что можно сказать? Поздравления всем россиянам. Что, смотрите, всем самые большие поздравления, конечно, морякам, тем, кто служили на флоте, тем, кто служит на флоте. Что бы там ни говорили, что бы там ни делали, истина известна. Правильно вы там сказали, что флот, военно-морской флот в частности, ну не в частности, а вот как бы именно военно-морской флот, это некоторая такая визитная карточка государства в глобальном масштабе. Ну, то есть, если государство, держава является такой крупной державой, действительно, то она должна обладать мощным военно-морским флотом, потому что военно-морской флот — это, соответственно, присутствие, там, как это называется, демонстрация флага в различных частях мира. Это, соответственно, контроль определенный, скажем так. Понятно, что в нынешнем мире Россия обладает явно не таким мощным флотом, как, допустим, США обладает, у Соединенных Штатов огромное количество баз военно-морских, в том числе военно-морских, по всему миру. Они везде это, то есть огромные ресурсы, все это.
Ну, соответственно, они сосут из мира со всего очень много ресурсов. То есть различными, скажем так, методами. Ну вот, например, созданием того же самого вот этого большого дефицита, скажем так, бюджета, как он называется-то? Ну да, дефицит бюджета, когда покупают много, везут, завозят много в США, а вывозят не так много. Хотя США, конечно, производит довольно много высокотехнологичных изделий. И основные все, ну не все, но многие высокотехнологичные компании, конечно же, расположены именно в США или там как бы зарегистрированы. Поэтому, да, то есть, несмотря ни на что, Россия обладает мощным флотом. То есть там у нас есть большие корабли. Я сейчас не помню по названиям, но у нас там и фрегаты есть, и корветы, и малые вот эти ракетные катера с калибрами. То есть вообще такая интересная штука. То есть там у них по идее, ну я помню, была дискуссия в сети, обсуждали целесообразность вот этих катеров малых ракетных. И там объясняли, что для больших морских походов они бесполезны вообще, потому что они могут работать как и артиллерия только. Ну, то есть пускать калибры, допустим, а у них нету там ни противовоздушной защиты какой-то такой нормальной, которая есть у больших кораблей, скажем так. Там Полимент Редут, так называемый. Это система противовоздушной обороны. Я сейчас вот не помню, по-моему, ее переделали из панциря, что ли, что-то такое. Сделали морской вариант, ну и она вот уже работает, уже работает. Ну, что еще сказать? Приятно, конечно, было увидеть там корабли других флотов в самом-то деле, потому что там китайцы, например, приехали на парад, потом еще какие-то страны. Что-то там из Сирии, по-моему, трансляция, что ли, была с Тартуса. Там же база, тоже военно-морская, российская. И это, то есть, потом там еще из какой-то, по-моему, из Алжира, что ли, пришел корабль. А из Индии, по-моему, был корабль. И вообще, это очень круто в самом-то деле, что вот такой вот парад, прям такой мирового масштаба, скажем так. То есть у НАТО, у нацистского НАТО свои парады, а у России свои парады, соответственно. Вот так мы и разделились, мир разделился, скажем так, на... Если хотите и не хотите мира, значит будет вот так. У вас своя Олимпиада, а у нас своя. У вас свои парады, а у нас свои. Причем у нас тоже международные. Поэтому, что здесь сказать? В связи с этим очень примечательна ситуация вот с этим, с фрегатом. Не знаю, по-моему, фрегат. В общем, корабль, большой парусный корабль, исторический, с названием Штандарт. Такое немецкое название, кстати. Возможно, его в Германии где-нибудь и построили, или где-нибудь в Голландии по названию. Вот. Ну, эту историю можно посмотреть. В общем, фишка вся в том, что этот корабль, во-первых, он исторический, военно-исторический, что-то такое. И в то же время у него экипаж, там прям несколько стран, там перечислялись страны, там штук 8 стран вообще самых разных. Вот экипаж вот из этих стран на этом корабле. Ну, то есть там какой-то поход, видимо, какой-то исторический. В общем, им Евросоюз запретил принимать вот такие исторические, военно-исторические или что там. Ну, какой он, понятно же, что он не военный, ну, елки-палки. В конце концов, пожалуйста, наверняка там можно досмотреть его.
там, есть ли там какая-то аппаратура или нет разведывательная. То есть это же все легко сделать, нет, запретили. Это политическое решение такое. Я очередной вывод сделал, не очередной, а снова туда же, в копилку того, что еще одно доказательство нацистского режима. Вообще вот этих вот, я вот давно уже говорю, что Европу захватили нацисты. Нацисты это вот эта вот клика Урсула фон дер Ляйен, Боррель, который уже ушел со своего поста, там вместо него там какой-то другой пришел. Ну, просто он там уже наговорил много чего про цветущий сад Европы. Это Бербок, это вообще пипец. Немецкий министр иностранных дел, вообще реальный нацистка. Вот реально, ей только форму гитлеровскую дать и все, а там она вот реально зиговать будет. Ну, ей просто пока нельзя, как бы, ну а так вот. Если бы это была Вторая мировая война, она бы реально была там была бы какой-нибудь ярой нацисткой. Там жгла бы людей в концлагерях, еще радовалась бы, объявляла бы всем, что это за мир, да, что за мир, чтобы немцам жить было хорошо, настоящим немцам, эхте Deutsche, или как там они называются. Ну, так что это арийцы, да, Бербок, нацистка, все понятно. Так что меня вот реально очень странная ситуация. Короче, в итоге этому нашему кораблю надо постоянно же заходить в порты, пополнять запасы, там вода, провизия и так далее. Во Франции вообще им запретили входить везде. В Испании тоже их не приняли, но местные жители испанские, они снабдили водой. Ну, то есть там как-то, как я понял, на шлюпках к ним съездили. Там и, как сказать-то, получили какую-то воду там, ну, я думаю, купили, конечно, но, пожалуйста, вот народная дипломатия, так сказать, в действии, когда, а люди-то понимают, что, более того, там иностранцы, я вот не помню, там из Испании были в составе экипажа люди или нет, ну, то есть, такой маразм вообще, до маразма доходит. Если ты русский, то тебе то нельзя, то нельзя и то нельзя. А потом что? Потом концлагерь или что? Ну так вот. По логике-то вещей, если дальше идти. Так что привет западным нацистам всем вот этим вот. И как сказать-то. В связи с этим вот еще интересная параллель там проводится, историческая. Там вот был большой поход, когда Петр I прорубал, ну как, понятно, что армия, в общем, ну, можно сказать, что Петр I, понятно, что там генералы сражались, прорубали путь к Черному морю. Россия должна была стать морской державой. И на Черном море там оно было захвачено вообще-то турками. Ну, и вот это там была крепость Измаил. И, короче, там, так сказать, новосозданный российский флот, там 60, что ли, кораблей. Ну, короче, флотилия целая, они обогнули, сделали крюк из Балтийского моря, как я понимаю. Они и вошли в Черное, и количество российской эскадры, количество кораблей было меньше, и они разгромили, они не только там помогли взять эту крепость Измаил, но еще и понятно, что сзади они когда подошли, там они еще и разгромили турецкий флот, который был явно больше. Ну, не в 2 раза, но был больше. Ну, там не так далеко, в 2 раза. Поэтому вот, пожалуйста, то есть, как все это обеспечивалось. Там еще интересные вещи объясняли, что как только Россия, вот исторически, то есть, как только Россия начинала поднимать голову, против нее начинали создаваться какие-то военные союзы, какая-то война начиналась, либо через каких-то там других стран, через другие страны война начиналась, вот опять же вот эта Турция, то есть там все это наускивали, то есть вот, исторически посмотреть просто, как это все происходило,
И получается, вы знаете, вот просто в исторической перспективе становится ясно, что современная спецоперация, она вот исторически прям оттуда же, и меня, блин, здесь закусывают просто все эти мошки. Прям я уже весь чешусь. Ну да ладно. Ради Дня военно-морского флота можно как-то потерпеть. В общем, вот исторические все параллели, они вот прям ну, как сказать, очевидны. И снова Россия начинает подниматься, и снова начинаются проблемы, и снова начинаются вот эти санкции, и Украина возникает, и возникает эта война против России с угрозой безопасности стратегической вообще России, там, чтобы НАТО там вошло в Украину и так далее. Ну, то есть, вот один в один. России вообще нужно какую-то доктрину такую военную на основе именно исторической перспективы сделать, что, ну, и там, допустим, понимаете, вот не первый раз Россия наталкивается на вот эту вот странную идею, что с Европой ему нужно жить в мире, что у нас так будет с ней все хорошо, что там и безвизовый режим будет, и все, и вообще там такая прекрасная демократическая, скажем так, земля, и все вот это вот все Запад такой демократический, свободный и так далее, продвинутый. Да там верхушка нацисты вообще настоящие. Ну, это и снова мы это видим, и поэтому должна выработана быть какая-то вот такая историческая позиция в России, что, ну вот как Китай, например, взять технологии Китая политически, потому что Китай, он не стремится прям к такому сильному союзу с Россией, скажем так. Россия и Китай, они, ну, допустим, с Белоруссией какой-то союз уже есть, военный в частности, там уже здесь можно сказать. А с Китаем, вот несмотря ни на что, несмотря на то, что Китай в аналогичной позиции находится, как и Россия относительно Тайваня, допустим. И Тайвань там постоянно используется Америка против Китая, создавая там проблемы. Ну да, у нас какая-то связь есть, какие-то учения проводим, но союза-то как такового нету, и вот такой вот дружбы там и так далее. Имеется в виду вот реального союза. А Россия вот все с Европой вот все старается и старается. Да не надо было с ними ничего вообще, вот и какие-то визы там, безвизовый режим, все это чушь вообще. Нужно выработать доктрину историческую, что Европа вот исторически не является нашим другом, не является нашим союзником. Вот просто. И вот от этой, если отталкиваться от этой перспективы, чтобы не попадать снова из огня да в полымя. Потому что, ну сколько это можно-то? И постоянно гибнут наши русские ребята. И сейчас вот украинцев еще используют против нас. Куча украинцев гибнет. Ну это же нацизм настоящий. Западный настоящий нацизм. Так что, не знаю, вот должны быть какие-то все-таки исследования исторические, военные исторические, стратегические, которые должны учитывать всю вот эту вот линию. Смотреть, что было раньше, как вел себя Запад. Всю эту стратегию-то, она вся, ну, невооруженным взглядом видна-то. Даже не нужно быть большим специалистом, историком по этим вопросам. И отражать это все в какой-то политике международной. То есть в ПАСЕ мы стремились, Совет Европы там куда-то стремились. Зачем это все чушь нужна-то? Все равно у нас не будут рассматривать как равными. То есть не рассматривали никогда и не будут рассматривать. После Второй мировой войны был какой-то небольшой период. Но потом он очень быстро перерос в холодную войну и так далее. Там нацистов стали это уже принимать и в НАТО и так далее. Так что я вот считаю, что нужно смотреть на международную политику
то есть вот, верить так сказать, в гуманность Запада, это большая ошибка, потому что там он салют. В гуманность, в то, что там вот это вот сладкие речи, это все утопизм, это ненужный утопизм. Так что, ну как-то так я считаю. То есть нужно какое-то противоядие такое историческое, что настороже всегда быть. Да, нам выгодно торговать и быть в дружеских отношениях очень с Европой и так далее. Но нам выгодно, но в итоге все это опять снова и снова выливается вот во что. Поэтому нужно какую-то научиться держать какую-то дистанцию политическую, как вот до сих пор с нами держит Китай. То есть мы тоже великая страна, мы великая нация. У нас огромные традиции, у нас огромная история, нам есть чем гордиться. Мы гордимся с нашими ребятами на СВО. Тем, что Россия, как сказать, с поднятой головой не ложится перед Западом, вот как легла Украина, скажем так. Не буду дальше аналогии приводить. Так что мы должны гордиться тем, что мы русские, что мы живем в России. И должны верить, ну как, не то чтобы должны верить, вообще это должно быть политикой страны, что люди должны в стране верить в то, что их дети будут жить в еще лучшей стране. Что они не поедут куда-то в Европу, на Запад, там, в Америку, а что они будут в нашей стране, им будет хорошо. Вот такая политика должна быть национальная, я считаю, национальная идея. Национальная идея должна быть связана именно с будущим. Ну вот я уже про это раньше, я вот здесь уже просто, как сказать, случайно, что ли, вышел на эту тему, но я вот обдумывал. Раньше были дискуссии по поводу национальной идеи. Так вот я к чему пришел своим маленьким мозгом, что национальная идея должна быть в России состоять в том, что наши будущие поколения должны жить, ну вот как не при коммунизме, но что будут жить лучше и лучше, и лучше, чем даже на Западе. Поэтому, когда будет такая национальная идея, тогда люди будут работать для России, с Россией, гордиться Россией. И не стремиться убежать сразу на Запад. Так, ну ладно, много высказал, конечно. Всех с Днем Военно-Морского флота России. И ура, ура, ура! Немножко еще заснем. Блин, меня вообще закусали. Все ноги скусаны мошками. Ну, надо же чем-то жертвовать. Ну все.